Мы берем игрока, который ему надо. А мы в Украине вот должны вот есть и работать, и хоть с ума сойти. А ваши коллеги пишут, да что за тренер, надо уходить, не, не мне пишете плохо, других пишут, особенно у футбол, это футбол, кто там пишет, что такие специалисты. Главное, не пишут подпись. Не знают сути дела и пишут такое, всякое. Я уже привык, меня ничем не испугать. я не ходил на две конференции, ходил тренер, дикий он имеет право. Почему сразу надо? О, вы давно не были. Может, тренер, тоже тренер, он идет и общается с журналистом. Может, мне уже не хочется общаться, потому что, что не говоришь, а кто нас слышит. Вы напишите, ищите, о, Квартиана, вас давно не было. А что надо, чтобы меня было слышно? Я не хочу, чтобы меня было слышно. Я хочу спокойно работать, без ажиотажа, критики, хоть она везде есть. Люди реальных вещей не знают. Начинаешь говорить, Люди, о, оправдываются, они мажут, то, да, то, то. Я слежу за каждой тренировкой. Добло, Ю-19, детей. Мне интересно. Уйти, то да, сколько там, время летит быстро. Надо уйду. Кому хочется, я уйду. Но футбол переживает сейчас очень тяжелый период. И говорить, что все так плохо, все время, не хочется. Не хочется корректировать ситуацию. Пусть другие корректируют. Да вы уже начитались про меня интервью. Я уже выговорился на 10 лет вперед, ничего не поменял, не, не стало лучше.